Подписчица поделилась рецептом семейным, не одним поколением, опробованным и проверенным. Простейшие овощи в это блюдо идут. Понадобится свекла, морковь и лук. Для сочности и вкуса наилучшего все овощи на мясорубке прокручиваем. Добавляем пару ложек томатной пасты, соль по вкусу, а также перец красный. Получившуюся однородную массу укладываем в сотейник с растительным маслом. В конце по вкусу вливаем уксуса столового. Яркая и вкусная свекольная икра готова.